его. Ведь оно выражает нечто великое и славное. Оно вроде звучит обыденно с седьмого дня, ну, семь дней в неделю, что там особого. Но на самом деле, когда мы говорим об этом, мы людям свидетельствуем о том, что мы веруем, что Бог сотворил этот мир, что мы не просто субботу празднуем. Нет, мы не говорим, что свобода спасает нас, мы не говорим, что закон спасает нас, но мы говорим, что мы сотворены, и мы люди произошли не от какой-то прабабушки-обезьяны, а мы произошли от мудрого Создателя, который в любви своей, в своем величии, в своей мудрости сотворил подобных себе существ, которых поселил на этой земле. Когда мы говорим седьмого дня, мы говорим о том, что веруем, что Бог имеет силу творить мироздание. Когда мы говорим седьмого дня, мы выражаем веру свою, что Бог сегодня готов и может творить чудеса. А нам нужна эта творческая сила. Нам нужна эта сила Бога, которая творит новые линии который творит новых людей, который изменяет людей, тех, которые вчера были грешниками, отпавшими от Бога, от истины, от правды, а сегодня они в церковь приходят. И мы радуемся, когда мы говорим, что у нас крещение, у нас рождение нового человека. Это тот самый процесс, который Бог когда-то начал, когда творил этот мир. как о каком-то выходном. Да, это день отдыха, но это день, который величает, возвеличивает и славит Создателя, Бога нашего, Творца всех миров. Не стыдитесь называться Его именем и напоминать своим именем, своим именем, напоминать тем, с кем вы говорите, о том, какого Бога мы имеем. Ну и, конечно же, когда мы говорим о первой части нашего имени, что мы адвентисты, мы, естественно, напоминаем о нашей миссии, о нашем... о причине, почему мы здесь, на этой земле, для чего мы здесь. Неужели так важно, чтобы мы сказали, что мы ожидающие, мы адвентисты? Что в, этом, в этой части имени такого важного, что мы говорим, мы останемся, мы будем за этим именем дальше? Что вы хотите сказать, когда вы говорите о себе, я адвентист? Сложные вопросы задаю но ведь это о нас, это обо мне и о вас, это о нашем имени, о том, зачем я это имя ношу. Я его открыто говорю или не стеснительно, я смущаюсь. Я говорю, ну я христианин, я тоже верую в Бога, чтобы как-то не заострять внимание о том, что я на самом деле адвентист седьмого дня. Так что в имени в своем выражаем, когда мы говорим, мы адвентисты. Мы верим, что Христос скоро придет. А скажите, а другие люди не веруют в это? Они разве не основывают свою веру и не говорят о том, что будет праведный суд? Мы говорим о себе, что мы народ суда, да? Праведный суд, и что Бог однажды придет, как однажды был на земле, Он придет опять. Разве другие об этом не говорят. В чем разница признавать и исповедовать? Признавать, что Христос придет, или исповедовать, что Он придет с тьмами ангелов своих?